Вот такая неприятность постигла мою углошлифовальную машину. Прослужила она мне достаточно длительный период времени. С таким хорошим запасом прочности, достаточно эффективная, но, к сожалению, дала сбой. Товарищ говорит, что это из-за использования чашки. Чашка зачистная на 125-ю болгарку. Но, с другой стороны, я достаточно бережно ей обращался. В любом случае нужно будет посмотреть на предмет межвиткового замыкания, щеточки посмотреть и состояние статора.